надо, как ты пахнут. Даже надо это... Мыть, собирать. Заколебался. На меня чих напал. Чих напал? Да, сопли прям. Вот, говорю, ну, кружок. Ну ты это... А что чих напал? С чего? Может, перец или что там? Понюхал? Не знаю. Ты хочешь рыбу, что ли, взять? Как же? Я сейчас покушаю. Нет, я имею в виду это... В банк ты ходил. Зачем? Чтобы рыбу купить? Да. Да? На рыбу деньги взяла. Ну, я взяла 5000, а вот 1,5 отдала 3,5. У меня осталось. 3,5, да? Ну, там поменьше осталось. Что, ты завтра хочешь пойти торговать? Ух, да. Завтра? Ну, я сегодня Рыбников звонила, еще не дозвонился. Ну, кошка, здесь какая. Ты? Она ест у тебя колбасу-то? Да, конечно. Ест? Пошли домой, Зай. Кс-кс. Лялька, лялька, лялька. Пошли домой. Идем. Чё Идем, сидишь? колбасу тебе дадим. Что Мать. сегодня ели у вас? Ну, пряники. Опять? Доедал. Больше. Доедал, да? Да. Хлеб. Хлеб Вот закончился? это, да. Кончился? Мне еще все захватит. Сегодня посидеть. Я отламываю. Ложку 2. С хлебом. Да. Ну, мы батон взяли, Лариса, свежий. И 2 булки, одну с маком, одну с кокосом. С маком, с кокосом. Батон свежий. А у тебя чай-то есть? Ты чай завариваешь здесь? Да. Заварка-то есть? Надо заварку Есть пока. заварку купить. Не уходи, блядь. Борис, не матерись, ты что? Смотри, какая кошка хорошая. Красивая. Проститутка. Борис. Может, что ты с кухни варить, нет? Ой, да ну сейчас. Да мы сейчас пойдем. Открывать. Открывать. Мы сейчас уже пойдем, а то и тяжело стоять. Да? Че, никто не приходил к тебе в гости? На кто придет? Все знают, что у меня убрались. Сын теперь успокоились. Да хоть сейчас не бегают, не будут. У тебя воняет, тебе воняет. Слава Богу. Ну а это не Наташа так и не приходила, да? Нет. Ну, это правильно, а что она придет? Зачем она пойдет, да? Вот именно. Что-то мы хотели спросить. А это, Лариса, тебе такая шапка нужна? Вот она толстоватая, вязаная, она на ушки вот так закрывает с ушами. Не знаю, у меня пока есть. Есть, не надо? Пока не надо, а там может хоть и надо будет. Пока есть шапка. Пока есть, не надо. Сейчас ничего не надо. Потом видно будет. Что-то совсем расклеилась. Здоровья нет, сил нет. Да. Да? Ну а что тебе, может, какие-то таблетки купить, лекарства, что-то надо? Сейчас диклофенак надо. Обезболивающий. Диклофенак? Да. Это таблетки или что это? Это таблетки. Диклофенак в таблетках, да? Да. И его пьешь, и что потом? Таблетки. Я ходить могу. А, у тебя это... Ляль, пошли домой. Блять такая. Ляля. Что ты выпиваешь, сколько диклофенака-то в день ты пьешь его? 6, 8, 10. 6 таблеток? Да.
Да это много, ты че, Ларис? Ну, Ты так привыкнешь к нему, потом вообще без него не сможешь. ну, А? ну как без него не спал? Я без него в туалет не мог ходить. Почему диклофенак именно надо? Обезболивающий. Он помогает пояснице и ногам. И тебе тогда становится как легче, да? Да, Ты можешь ходить и то, и все, да? да. Надо тогда купить диклофенак. Диклофенак, да? Диклофенак 56 аптеки. Ну, возле почти. Да здесь рядом. Да. 56-я. Просто он там получается по 52 рубля. Дешевле можно купить. А здесь вот в нашей аптеке 100 с лишним. 118 или 120 рублей. Ну да, тебе в таблетках, и уколы кто будет делать? Укол же тебе никто не сделает, а таблетку выпил, и это, да? Да.